Чому Трамп не запросив так би мовити офіційно Зеленського на інавгурацію? Так, то ми бачимо про те, що він говорить на рахунок того, що ну типу, мовляв, якщо він хоче, хай він приїжджає, але да ми поки що не бачили офіційного запрошення. Його і не буде. Чи це поки що? Як вважаєте ви? Ну, відомо, хочеться ним зустрітися возле туалету, як звичайно це відбувається серед українських політиків. Не, ну, понимаете, какая ситуация он хочет выдерживать отдаленную дистанцию. Сейчас, сейчас, э, э, ну, если ты пригласил официально Зеленского, значит ты должен пригласить официально Путина. Но он хочет это делать, конечно, приглашать Путина. Поэтому Зеленский должен приехать э, напроситься сам. В общем, как бы вот такая вот идет ситуация. Ну, вот понятно, что Зеленский это мелкий политик по его мнению, современности, да, я лучше, лучше приглашу какого-нибудь Сильзинпиня, который от, откажется от моего приглашения. Поэтому не стоит на это смотреть. Я знаю, что за кулис на Зеленский приглашен, а просто неофициально, как бы, но он приедет, я думаю. Так, я почула вас про те, що Зеленський, ймовірно, ще приїде, тому, відповідно, цього питання вже вам задавати повторно не буду. Отже, Трамп зазначив під час інтерв'ю, що не знає, що буде із землями, на яких тривають наразі бойові дії, оскільки на їх відновлення потрібно буде досить великий час. Як він зазначав там взагалі йдеться про 100 років? А як вважаєте ви кому відійдуть землі після впровадження так званого плану Трампа? Я Думаю, всі землі України отойдуть Україні після перевороту в Московській федерації. когда Московия наконец-таки выберет нового своего политика, Лили Путина свергнут. Ну и тогда все абсолютно земли, включая 1991 год, включая и Крым, куда сейчас, скорее всего, военная операция наша будет планироваться, они отойдут к Украине в любом случае. Победа наша будет заключена, значит, не в переговорах с Трампом, там, или без Трампа, там, или с Лили Путиным, без Лили Путина. Победа наша будет в Москве. В 2025 год приближается. У нас ждем марта месяца, у них там солнечное лунное затмение. Также, если вдруг что-то не успеет произойти, то может в сентябре уже произойти, в октябре, когда тоже будет затмение, и в любом случае посыпется власть Российской Федерации, и кто бы там ни был, кто бы не пытался бы после Лили Путина что-то говорить, но в конечном итоге все захотят снять все абсолютно санкции с Российской Федерации. она будет только по одной причине снята быть, если они уйдут, уберутся с земли украинской. Я абсолютно верю в том, что Украина все равно в конечном итоге вернет все свои земли. И дележка никаких земель не будет, тем более на сто лет вперед, как думает Трамп. Ну, Трамп просто... Он мыслит только сегодняшнее время. Вот. Он никакой не, не стратег, он явно тактик, и у него даже нет никакого плана. Абсолютно. Кто, если кто-то верит, что э, есть какой-то план завершения военного Трампа, мне, я вас всех разочарую, да, потому что 24 часа прошло, а война продолжается. То есть, не то, что этот план нереалистичный, его вообще немає, чи правильно, розуміємо? Да, абсолютно точно, нет никакого плана, мистера Фикса. Да, помните, это был фильм, мультик там "Паспорту", там Филиан Фок. Если у тебя план, если у тебя план, нет у тебя плана, никакого. И, кстати, очень похож, кстати, этот герой, значит, который там все время что-то там. думал да, то есть якби как бы навредить філія суфогу, да то й ну, в конечном итоге абсолютно провалювався, і наверное это плани Дональда Трампа. Власне, ми також пам'ятаємо про обіцяну допомогу від США до Нового року. Як вважаєте ви? Чи надійде вона нам, чи все ж таки уже не покладати пам'ять якихось а, цих зусиль на те, що Байден на останніх своїх подихах нам виділить дану допомогу? Ну, а все, что успеют, переведут, все, что доедет, приедет, да, но в конечном итоге европейцы чешут себе репу, голову, то есть а они просто понимают, что сейчас прекратится помощь Дональда Трампа, поэтому они наконец-таки созреют на это. 300 миллиардов долларов выпишут Украине единовременно, чтобы она отбивалась от расистов. За 300 миллиардов долларов можно купить любую армию мира и если европейцы на, наконец таки докумекают 300 миллиардов долларов замороженных счетов э, Российской э, значит этой Федерации выделить нам то нам их хватит не только на год воевать на два на три года вперед вот. но там же европейцы там же они там все время думают как бы о том как бы себе не в убыток там и, и так далее но когда они будут понимать, что война придет скоро к ним, а уже даже Герасимов говорит, что в ближайшие 10 лет расисты нападут на НАТО, и они будут воевать и в Берлине, и в Амстердаме, в Париже, и, наверное, дойдут, может быть, и до Лиссабона. Ну, надо как-то уже думать и кумекать европейским нашим добрым людям. Как-то надо как-то все-таки думать. Понімайте Європа може це і Україна справиться без Дональда Трампа і без Америки. Просто виділі 300 мільярдів доларів. Дякую вам, і власне, давайте перейдемо тепер до Німеччини. Отже, що очікує Шольца на посаді? Чи залишиться партія його управлячої в парламенті? Чи все ж таки доведеться покинути це місце? Дорогі друзі, мій прогноз блистяща і компіляція планету Скорпіона. значит, Фридриха Мерца, он тот человек, который победит в ближайшее время на выборах 23 февраля, у него звездный час. И именно он нам обещал дать Таурус. Ждем разбомбить Крымский мост. Нет ни единого шанса у Шольца хоть каким-то образом остаться на посту канцлера Германии. Его песенка спета. Дякую, Влад, в принципі, все зрозуміло. Ну і також давайте поговоримо із вами чи планує Асад повернутися до влади у Сирії, враховуючи те, що сьогодні від нього було звернення. Навіть якщо б він хотів кудись повернутися або встановити свою власть, його пісенька спета то ж саме. У Асада у башараса немає ні єдиного вернуть вернути значит, себе, значить, во главі. значит, в Сирии. Мало того, ему даже отказали в том, чтобы он возглавлял хоть какую-то там часть Сирии, тоже расисты его кинули. Им верить нельзя. Они кинули Армению, когда она входила в ВДКБ, платила как бы податки там, и вроде бы ее должны были защищать, ее просто кинули, Азербайджан отобрал все, что было значит, у Армении, там, Нагорный Карабах и все остальное. Ну, расисты всех кидают. Ну, они кинули и Башара да. Ну, а сейчас они как начинают делить его состояние, там говорят, 135 миллиардов долларов как-то надо поделить между собой все это дело, чтобы как-то себя нормально чувствовал в Москве. Нет, дорогие друзья, нет ни единого шанса вернуться у него у Башара Асада значит, в Сирию. Могу сказать больше. Всех их ожидает Гагский трибунал. И Башара Асада, І Янукович, якщо він доживе, і другі дітей всі будуть сидіти в ґаді. Дякую. Ну і рухаємось далі. Отже, які можуть бути несподіванки на виборах в Білорусі в 2025 році, і чи знову буде самопроголошувати себе президентом Білорусі, відповідно, пан Лукашенко? Нет, Лукашенко сбежит туда же, в Москва-Сити, наверное, скорее всего, или в Барвиху к Януковичу под Москвой, да, потому что его песенка тоже спета, и он вместе с Башей Ромасовым будет уже доживать свой век где-нибудь в Москве. Да? Поэтому, дорогие друзья, ну вот все, конец правления всех. Все сыпаться началось после того, как Плутон вошел в зодиакальный знак Водолея в ноябре месяце. Посыпалась Сирия и Дамаск, где у нас Ванга говорила, что пусть, после этого и будет рушиться уже российская Раши, федерация. Посыпалась, значит, сейчас Беларусь посыпется, Грузия уже посыпется, дорогие друзья, не удержит свою власть в Грузии абсолютно, значит, грузинская, она же королевская мечта. Все это заканчивается, все, что есть возле российской федерации, все будет сыпаться, и даже сама Российская Федерация начнет сыпаться. Уже Чечня, Первая Республика, заявляет о том, что она скоро отделится. Более начали уже летать уже всякие дроны над Чечней, там уничтожать их всякое там барахло. Ну, в общем, ждем, что развал Российской Федерации обнаружится при Плутоне, символа смерти и разрушения, который вошел в знак Российской Федерации. Российская Федерация перестает существовать, она начнет сыпаться, ничего там не будет, ну, а Лукашенко сбежит, как Башарасад да, сбежал из Сирии, он сбежит из Минска.